Всем привет, с вами Игорь, и сегодня мы играем в метель. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. Да, это метель от создателя Skullboy. Нужно выбираться отсюда. Да, надо. Так, я уже эту игру проходил, буду спидранить. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. 5. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Быстренько. Так. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Какой я? Блин. Еще не открыл. Тогда рестартим быстренько. Заново. Да. Что-то здесь не так. Нужно выбираться отсюда. Вот тут здесь. Черт! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. 5-9-2-0. 5-9-2-0. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Пять, 2, 0. Дверь открыть. Быстренько. Бежали. Смотрим все ящики. Чего значит? Черт! Кто это там шумит? Быстрее, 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 быстрее. Окей.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Окей. Окей. Женщина ключом открываю. Окей. Вопрос только, где рукоять. Вот да. Что это там шумит? Ну все. Получается. Я закрываю. Все, ящик закрыл. Все, сидим. Ждем. Хлебушек, консервы, конечно, пирог, цвета и лисички. Минералочки, буты, чай, рис, ватрушки, торт, А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Быстренько оглянулась. Нет, Что это за шум? Да, все нормально. давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага. Где ты, черт возьми? Ну, я не знаю, где. Что? Что я такое нажал? Казаться. Выйти в меню. Вот. Инвентарь. Ладно. Давайте потом. И Сегодня не в лагере пройдем. была вечеринка. Много гостей. Ждем. У меня тут снычки. Вареные. Вот тут лежит отмычка. Видите, это уже привинчик. Отмычкой мы открываем эту штуку. Оп. Нужно поскорее найти выход. Ты что там шумишь? У него на двери Надеюсь, будет он ничего пароль. не заметит. Надеюсь.
Долбаный компрессор. 104. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Нам заглядывать в его комнату. Все, иди. Все хорошо. Я тобой хочу. Ну ладно. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет. Страшилки. Да. Вроде все на месте. Вон там. Зайчик ходит. Окей, 104. 104, 42, 50, 12. Окей. 4, 40, 50, 12. Сливаемся. О, да. Значит, сюда нам не нужно. Вот ручка. 104, 40, 33, 15. 50. Теперь быстренько кусок льда. Пип. Твою же. Что за шум? Нога. Все, конец. Ага! Попалась! Заново. Наша чисела. Наша чисела. Да? 34, 42, 33, 15, 34, 42, 50, 12. О, Ламара. Ламара есть. Мычку. Ключ. Нужно поскорее найти выход. Ехать. Так. Надо пока я ехать. Твою же. А что за черт? Ничего нет. Нужно вернуться обратно в камеру. Да. Надеюсь, он ничего не заметит. 34, 42, 33. Какой пароль? Пароль. 104 всегда окей. Окей, всегда Пока он 104. занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Так мы его там закрыть можем, кстати. 34, 42, 33, 5. А? Так, погоди-ка. Погоди-ка. Здесь кто-то Кто-то был? был? Ну, вроде все на месте. Ждем, потому что дверь мы можем открыть. Окей. Всё. 4, 42, 33, 15. Окей, быстренько вводим 104. 104. Так, ручка. Тут выключу? Да, выключу. Сейчас запрет нас. Запрет, думаешь? Что он делает? Кушает нас? Да. Да? Да. Хочет скушать нас, да. Он думает, это вкусно? Да. Он смешной, да? Нет, Твою же. страшный. А что за черт? Быстренько. Ой, блин. Быстрее рычаг. Дверь закрыл. А сейчас ему. Тетя Все. Дверь мы
Откроем. А? Пусть. Он Сейчас говорит, он нас а? съест. Здесь кто-то... Он говорит, кто ты был? Кто открыл дверь? Кто? Саша? Нет. Он сам открыл дверь? Ой, Он так. это мы. Все, нашел, окей. Где мы? Где мы? Он унес вот эту штуку с рычагом. Окей. Хотя бы у нас эта комната открыта. Что за календарем? Ножницы. Ножницы. Ничего. Откроемся. Вот предохранитель. Предохранитель, да. А дома отсюда. Я пытаюсь идти. Так. Ну, вышла. Где нам ехать? Ведерко. Где ехать? Что ехать? Ехать. Ехать. Нет, почему? Сейчас. Нету ехать? Есть, но сложно выйти. Он нас ест. Он нас ест. 4, 42, 30, 15. Там сколько быстренько масло набираем. Он вроде вот эту закрывал дверь. Это открыто было. А, точно. Это закрываем. Теперь вот тут перекрыли мы эту штуку. Только требуется сделать 4 вольта. Ты что там шумишь? Я шумел. Так, закрываем. Закрываем. Все, сидим. Так же было? Или что? Да, так было. Похоже, нет. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Был. Кто открыл дверь? Ага. Кто открыл дверь? Не знаю. Мы опять кашляем. Покашляли, да? Да. Что, нашел? Мечку в последний раз используем. Открываемся. И вот тут открываемся. Плоскогубцы, они нужны, чтобы болтики убрать. Вот тут предохранитель лежит. Так, предохранитель мы вставляем. Надо теперь сделать вот тут 24 вольта. 24 вольта. Так. Ровно 24. 5 плюс. Ну. Смотрите, это получается 6, 6, стоп.
9. Получается 10 вольт. 10 вольт, она 24. Сейчас подумаю. Все, понял. Что там шумишь? Я шумю. Я Да. шумю. Ты не шумишь. Я шумю. Я хочу сигарету. Где? Не трогай. Не трогай. Так. Тут стоит. Туалет, да. Кто это там шумит? Я шумю. Там другой человек шумит. Все, быстренько. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Тусика? Где таетик такой? Где таетик такой? Одеть. 8, 4, 6, 9. Я хочу сигарету. Ну иди. О, она там. Нет. Можно? Так. Можно здесь? Ага! Где ты, черт возьми? Попробую позвать на помощь, если кто-то Ага. будет проходить мимо. Сейчас вон видео. Ты тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Классная загорелась. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Побежали. Ой, вот такой таетик. Мы бежали. Все. Всем пока-пока.